Мне кажется, сейчас самое сложное современному как-то зрителю, посетителю, это вот действительно избавиться от каких-то мыслительных каких процессов, что-то там для себя решать, понимать, а именно вот что-то почувствовать, это крайне недостижимо бывает. Мне очень важно вот это ощущение, когда ты смотришь на работу, на произведение, и оно просто... Ты это чувствуешь вот прямо с всеми внутренними какими-то своими органами. И я вообще хочу, чтобы зритель воспринимал работу на вот таком метафизическом, материальном, подсознательном уровне. У меня получилась такая работа очень интуитивная, такая мимолетная, и она очень много раз видоизменялась. И, в общем-то, она о транзитном таком циркулирующем состоянии моей живописи. И в зале присутствует штора, которая является таким проходом в пространство инсталляции, потому что оно сейчас в виде инсталляции в буквально несколько таких незаметных предметов, которые там может быть на самой верхушке зала или где-то на полу, который, в общем-то, даже не освещен. И, в общем-то, вот эта штора, это найденный объект, то есть она служит определенным настроем. Присутствует деревянной бусины, и при прикосновении в общем-то, ты как, может быть, что-то с себя снимаешь, убираешь лишние шумы и можешь что-то почувствовать, увидеть то, что, в общем-то, на тебя не бросает, а то, что ты должен сам для себя открыть.